Всем привет! Вот такая вот ситуация со столом. Ножка полностью оторвана. Сейчас попробую приварить сваркой полуавтомат. Вот так поприхватывал. Решил везде, где есть проблемы с крепежом, обварить. Осталось вот здесь еще, сейчас увидел. Шлифануть, и все, и стул готов. В итоге на скорую руку вот так все получилось. Взял вот такой баллон, грунт плюс эмаль, и убрал все шероховатости.